Говорить? Я сейчас. А. Пан Андрей, скажите, пожалуйста, что вы можете сказать про этот турнир Куба Конференции, какие впечатления от его и что можете сказать про выступ своих предопечных на этом турнире? Мне очень понравилось, это очень хорошая идея, мне кажется, для развития футзала у нас в стране, для детей этого возраста это очень шикарная возможность, мотивация очень хорошая. Я думаю, что на будущее турнир будет прогрессировать, будет набирать обороты и уровень будет повышаться у футболистов наших деток. Ну, я доволен игрой своих ребят, молодцы, отдали все силы, боролись до конца. Хороший турнир, приятный паркет, здорово играть в это еще шкодуєте, що не змогли зайняти місце выше третього? Ну, конечно, есть конечно, некоторое огорчение. Вчера была хорошая игра, много моментов. немножко подвела нас реализация, исполнительское мастерство. Вот. ну, ничего, будем на следующий год стараться. Пар, скажите, пожалуйста, кого бы могли бы выделить в складе своей команды на этом турнире? Сложно кого-то отдельно выделять. Играла команда, выигрывала команда. Есть несколько исполнителей, которые выделяются на фоне остальных. Это и Мовчан Валентин, который показывает довольно качественную игру как в нападении, так и в защите хорошо отрабатывает. Вот. І вратарі не плохо отіграли до турнір, де та збивались на футбол, без ошибок не буває. Насчёт, будь ласка, цим часом багато йде розмов про те, що у Дніпрі немає команди рівня екстраліги. Чи можна розраховувати на те, що самовлашні вихованці згодом все-таки зможуть заберуть привок і подарувати Дніпру екстралігу. Дуже б хотілось на це надіятися. Ми працюємо на перспективу, і ми розраховуємо на те, що деякі виконать или с нашей команды пополнят ряды экстралигии и будут выступать на должном уровне и защищать. А если еще что самое про э, команду вместе с Мы будет? занимаемся этим, это долгий процесс. Но Мы хотим, конечно, чтобы у нас была команда экстралигии, первой лиги. Ну, должен быть спортивный принцип, правильно, начать со второй лиги, потихонечку прогрессировать, подниматься. Я думаю, все впереди. Спасибо.